Ураган прошелся и по Пермскому краю. В нескольких населенных пунктах повреждены кровли жилых домов. А в городе Красновишерске унесло крыши с пятиэтажек, здания спортивного комплекса и детского сада. Так же, как и в Свердловской области, десятки поваленных деревьев. Без электричества остались почти 6 тысяч человек. Всю ночь работали ремонтные бригады Пермэнерго. К этому часу электроснабжение полностью восстановлено. Имеются сведения о повреждении кровель зданий в городе Красновишерске, в том числе жилые дома и здания детского сада. Также имеем сведения о упавших 29 деревьях и повреждении 10 транспортных средств. Здания детского сада, которые сегодня работать не будут, дети будут приниматься в соседние детские сады. В настоящий момент организована работа оценочных комиссий по определению нанесенного ущерба, а также определению объема работ, аварийно-восстановительных работ.